не погубил себя поэт. Бездарностью сменилась гениальность. И ничего святого не осталось ни на одной из 9 планет. Поэт писал не вечность для толпы, пустыми наслаждаясь похвалами, и вечность насмехалась над словами и славили его пустые лбы. Безликие носили на руках, незрячим стал поэт и бестолковым, и вечность пустотой кидалась слово, и меньшилось величие в словах. Закатом стал обещанный рассвет, могущество переродилось в жалость. Ни одного поэта не осталось, ни на одной из 9 планет.